З інтерв'ю головнокомандувача збройних сил України Олександра Сирського він дав інтерв'ю CNN, в якому сказав, що збройні сили України зупинили просування Російської Федерації на Покровському напрямку. Росіяни за 6 днів не просунулись ані на метр. З вашої точки зору, це вже можна говорити про якусь певну стабілізацію чи ще ні. Ну, мы с вами это неделю проговариваем, вот как раз уже генерал об этом начал говорить, но одно дело там вести из полей, о которой мы с вами поговорим, о том, что вышла Нацгвардия, там Карадах, вышли э, некоторые э, воинские части туда резервом, это мы просто видим, э, исходя из каждодневной сводки. А э, подвести черту, то есть для того, чтобы сказать, что это не временная тема, а, допустим, уже более-менее стабильная, об этом уже где-то через неделю, вот примерно, генерал Шильский уже начинает говорить. Поэтому можно говорить на данный момент уже о том, что есть видение стабилизации этого движения российского. Стабилизация имеет, имеется в виду по расширению и по продвижению этого прорыва, о котором мы постоянно говорили. То есть оперативный прорыв, он действительно остановлен перед Покровском но это пока были использованы такие максимальные механизмы, о которых мы тоже с вами проговаривали последние несколько месяцев, о том, что остановить продвижение россиян по донецкому направлению может только привлечение силовиков, внутренних силовиков, то есть поставить в строй полицию, нацгвардию, пограничников полностью, то есть максимально использовать весь резерв, внутренний резерв правоохранителей. И это, это было проведено. Причем по некоторым направлениям по инициативе самих правоохранителей. Это тоже знаю, это уже права есть, друзья, и в этой, в этой сфере. Вопрос в том, что немножко, ну, с моей точки зрения, по крайней мере, я все-таки еще с 2014 года мы все эти процессы процессами как-то управляли, начиная от наших партизан, которые были заведены в МВД изначально, батальоны создавали в 2014 году на базе Министерства внутренних дел тогда, милиции еще. И дальше было переформатирование несколько раз этих подразделений по разным, разводка по разным спецслужбам. Так вот, полицейские очень хорошо воюют, но в составе вооруженных сил Украины. Когда они попадают, допустим, вот как сейчас это, потому что в аварийном режиме, в авральном режиме, в конце концов, то есть все равно пришли к тому, о чем мы говорили, только немножко не так. Надо было ставить э, полицию, надо было вставить трой в вооруженные силы Украины, как это мы делали с 2014 года. То есть они в конце концов попали в ВСУ, в СБУ, в УР, ну то есть вооруженные силы, как таковые. А сейчас получилось так, что пришлось полицейские подразделения в полном составе, именно в, полицейских, в полицейской форме, имеется в виду форме управления, перебрасывать на линию фронта, останавливать. Но полицейские подразделения, даже при всем уважении к нацгвардии, это все-таки полицейские, это жандармерская функция, это жандармерия. У нее у них нет а, полного спектра вооружений, которые есть в вооруженных силах Украины, и механизма управления. А Поэтому я бы так сказал: сейчас а, залатали дырки а, с точки зрения и, и, и не совсем грамотно имеется в виду с точки зрения постановки в строй. То есть вот именно так взяли просто а, целое подразделение, полицейские там нацгвардии, и просто отправили на линию фронта. Неправильно, неправильно. Да, из-за того, что уже деваться просто некуда, понятно, взяли этот вопрос, решили. Но лучше бы его раньше решить, когда надо было призывать полицейских, неважно какого уровня, призывать в вооруженные силы Украины. То есть заводить через мобилизационные моменты, только не мобилизация, а именно под контрактные определенные механизмы. Но сейчас вопрос решен, но опять он решен в краткосрочной перспективе. Это да, можно говорить, что вот на определенное время это может быть неделя, полторы, там, ну, то есть декада, вопрос решен. А если в ближайшее время не получим, во-первых, армейского вооружения, армейских резервов, именно армейских, полиция только плечо подставила. Воевать она просто не может в том состоянии, в котором она есть, как они сейчас позаводились. Их надо разводить по вооруженным силам, заводить в каждую бригаду. Вот примерно так это надо делать, запускать механизм ротационный, то есть завели в ВСУ, дальше из ВСУ обратно приняли в полицейские подразделения. Вот только такой механизм, во-первых, сохранит им жизнь, это раз, во-вторых, они максимально выложатся на поле боя, и в-третьих, не будет в будущем не будет никакого конфликта между внутренними правоохранительными органами и вооруженными силами Украины. Это если если вперед смотреть, потому я просто о чем говорю. Сейчас да, вопрос решен, но он решен не такими нестабилизационными не стабилизационными длительными механизмами, то есть а только в режиме аварийной какой-то остановки. То есть надо дальше работать. Может быть вот сегодняшний там Рамштайн этому поможет, потому что у нас недостатка до, до сих пор идет серйозна нехватка боєприпасів по восточному фронту. Ми згадали про Рамштайн, давайте одразу тоді проговоримо. Володимир Зеленський особисто присутній так на цьому Рамштайні і говорить, зокрема, він так про дозволи, які нам необхідні для нанесення ударів по території Російської Федерації. Чого очікувати, Роман Григорович, ви особисто чого очікуєте? Ну, во-первых, наконец-то Рамштайн зібрався. Несколько ж подряд Рамштайна без контакту. Наконец-то он собрался, значит есть что, по крайней мере, проговаривать. Почему? Потому что, ну, как когда идет уже очные, так сказать, очные Рамштайны в этом смысле, они реальные вещи проговаривают, решают, может быть, и уже начинают какое-то движение как таковое. Мы же видели прекрасно за полгода практически движение как таковое. Ну вот по 125 миллионов выделяли там раз в 2-3 недели. В пакеты, кейсы помощи. В этот раз нам там пообещали 250 миллионов. Хотя если 60 миллиардов на год разделить, так это чуть ли не по миллиарду в неделю. То есть есть эти вопросы, были, по крайней мере, эти вопросы. И что от этого Рамштайна надо ждать? Ну, во-первых, то, с чем поехала наша делегация, это все проговорено в воздухе. Да, запросы дальних средств поражения с их возможностью применение по российским тылам хотя бы 300 километров хотя бы. уже уже вся авиация улетела но в конце концов договоренности между белым домом и москвой соблюдены то есть авиацию белый дом российскую так сказать прикрыл по крайней мере она уже ушла но там еще осталось несколько сотен военных объектов на глубине 300 километров которые можно поразить это вопрос по тем же Атакамсам американским. Пока не решится вопрос по Атакамсам, не решится вопрос по Томшеду и по Скалпам французским и британским. На Это все практически завязано. Я уже не говорю про Таурусы. Ну, естественно, Джаз мы ждем. F-16 получили, но они же за, за воробьями гоняются. Мы же это видим прекрасно. Гоняются за воробьями, за крылатыми ракетами, за шахедами и все. Нет системы нет большого количества, даже вообще никакого количества средств поражения, которые могли бы работать и в 16 ну, мы, мы, по крайней мере, их не видим. Потому Рамштайн может это что-то подрешать. Сами в 16 получили там по полтора самолета. Но, ну, в конце концов, у нас есть возможность ни одной из эскадрилью принять и ее использовать. То есть надо добавить самолетов, увеличить количество мест на подготовку летного состава. Плюс, то, только сейчас проговорили, достаточное количество боеприпасов надо на Восточный фронт срочно туда отправлять. Не выдержат долго полиции. И на полиция, какие, какие бы они ни не были, красавцы, молодцы, тут вопросов нет, но они не выдержат. Это, это, это все-таки вооруженные силы. Россиянешние полиции воюют, у них полиция, эти лапки Аладина где воюют? В тыла а впереди вооруженные силы с полной боевой выкладкой, а им противостоять может только такая же армия, то есть такие же вооруженные силы, силовые группы в таком виде, в котором они есть, внутренние, они не смогут долго их удерживать. Значит, надо усиливать достаточным количеством сил, средств именно это направление, потому что если мы не удержим в ближайшие несколько недель россиян, они не выйдут на поток, они реально могут выйти на поток, и самое страшное расшириться на юг, то есть прикрыть, перекрыть пути снабжения Кураховой и Угледара, и тогда мы потеряем юго-западные юго направления по, по, этому, по этому направлению. То есть этот выступ означает а практически всю юго-западную часть Донецкой. Это Это большая проблема, почему? потому что за рубеж работы российской авиации подойдет уже практически к Днепру ну, не Днепру в смысле выйдет, а они могут уже будет доставать, по крайней мере, по Днепропетровской области, Павлоград и так далее, и тому подобное. Сегодня, кстати, удар был по Павлограду баллист, баллистическими ракетами. Несколько баллист зашло, а у нас нечем прикрыть это направление. Это уже значит, они уже движутся, ну, по крайней мере, видят э э э э э э эту сторону. А для того, чтобы прикрыться от баллистических ракет, нам надо патриоты, а патриоты Естественно, можно решить на Рамштайне, вот почему большая делегация наша туда, в принципе, выехала, попытаться решить попытаться решить эти вопросы. Тем более вопрос до сих пор подвис в воздухе, больше 6 миллиардов долларов по PDI в американской помощи, которую мог бы выделить Белый дом, то есть Байден, они вот несколько недель они просто сгорят их надо либо получить военной помощью, либо как-то пролонгировать, иначе просто вот они, они сгорят, имеется в виду, останутся в бюджете Соединенных Штатов, не пойдут в расход, в расходные определенные статьи. Поэтому много вопросов на Рамштайне. Посмотрим, с какими, как сказать, решенными вопросами он закончится.